Вот ему вот такую тушеночку. Тушеночка просто бомба. Одни отходы. Жирые отходы. Без головы и В общем, военных кормят за А вот зараз покажу. Это 2025 рик. А вот заканчивается в паштета срок придатности. В 23-м уроке, в 3-м месяце вот такие паштеты. А тушенка, в чем прикол. Дес тут не для продажу. Не для продажу. Тушенка бомба. Взагалі, якщо кому надо замовника можемо скинути, злити. А можемо взяти автомати і прийти в гості. Ну так кормлять воєнних. Що цю просрочку подсвічені бутери, хочуть показати. Ну так, бутери нам теж подсвічені. Присылают. Ну. Та-то хуй прорвемся. Слава Украине!